Предлагаем для семейного просмотра приключенческую киноленту «Сокровища партизанского леса». Начало Великой Отечественной войны. Директор провинциального музея Дроздова успевает вывести драгоценные экспонаты, прежде чем до них доберутся немцы или полицаи. Она находит укрытие в домике лесника вместе со своими детьми Маришей и Мишей. Но охотники за сокровищами не оставят их в покое. Когда мама исчезает, дети отправляются на ее поиски. Впервые столкнувшись с большой опасностью и предательством, Миша и Мариша узнают цену честности, дружбы и смелости. А на подмогу приходят верные своему делу партизаны. Приятного Это еще цветочки. То ли еще будет. Уж так мы нагрешили. Вот она кара и пришла. Братик, я ж тебя очень прошу. Ты же мужчина. Кругом война. Мама ушла и никак не вернется. Стоять! Дети ее где? А? Где ордена? На столбах висят объявление, что она партизан. Слушаться меня будешь? Нужно, чтобы немцев кто-то в городе отвлек. Где твой мать и сестра? Мы ничего не скажем! Там мой брат и моя мама. Я все равно пойду с вами или без. Лес всегда помогает тому, кто его слышит.